Зрители, поддержим наших участников. Да, и 3, 2, 1, поехали! Начинаем с цифры 9. Растягиваем резиночки, захватываем стаканчики. Скоро уже 8 там ставят. Так, если упали, то руками поднимайте. Да, что-то поделать. Я буду помогать вам немножко что-нибудь падать. Нужно между собой договориться. Нужно правильно растягивать резинки. Во все 4 стороны. Так, смотрим, у кого-то сейчас 7-й стаканчик здесь стоит. В серединке я вижу, что кто-то 4-й стаканчик уже стоит. Давай туда поставим. А кто, мне кажется, в серединке разборы игры. Стараемся как можно быстрее. Брат мой Федор Достоевский тоже был не прочь стать участником флешмоба без причины. Что ты делаешь, родная русская душа? Почему? Спасибо, друзья. Друзья, как настроение ваше?
свет только освещал, как раньше. Изучал астрономию на днях. Интереснейший факт, между прочим, поверхность холодная, а корона солнца почему-то горячая. Как же хочется уже послушать музыку с этой сцены. Да, друзья мои, давайте соберемся поближе к сцене. Нам уже пора подходить. Буквально через 2 минуты эта сцена наполнится звуком, волынками и барабанами. Я вам представлю наших следующих. Сложного доброго... Вот почему я не видел Кислород. Я понял, я забыл главный приз сказать. Да. Главный приз сертификат на 25 тысяч рублей, между прочим, в магазине мотоэкипировки, который я вам обязательно представлю чуть позже. Если что, побороться. Я бы, честно, я бы сам даже за миску боролся бы там. Господи, 3 этапа всего-то, ничего сложного. А 25 тысяч, между прочим, дорогие, внимание,